Спасибо. How are you? Как вы поживаете? I'm so very happy to be here. Я так рада быть здесь. I have to tell you a funny story. I wasn't going to tell you this. Я вам должна рассказать смешную историю. Я не собиралась ее рассказывать. Then I'll tell you anything else. Ну. When I was a little girl. Когда я была маленькой девочкой. Like a lot of us, we wanted to know where we're from. Так же, как многие из нас, мы все хотели знать, откуда мы. So we have a lot of those why questions. И у нас очень много вопросов, почему. So I would say to my mother, where am I from? Я спрашивала маму, откуда я? And she would say, well, you were born in Argentina. И она мне говорит, ты родилась в Аргентине. And then I would say, and before that, where was I from? А я ей говорила, а до Аргентины где я была? Because I always had this feeling that there is a before, there is another place. Потому что у меня было ощущение, что есть вот это вот до, другое место. So before that, where was I from? Итак, до этого откуда я была? And she would say in that way that you talk to children, well, you were from my stomach. И она, как все мы детям говорим, ты, говорит, была у меня из животика. And before that, where was I from? А до этого где я была? So she would say, well, from a thought in my mind. А она мне говорила, из мысли у меня в голове. And before that? А до этого? Well, you were in the heavens with the stars. Ты была в раю со звездами. And before that? А до этого? Well, you were with God. Ты была с Богом? Well, because I was a child and so curious, I kept going and going and driving her crazy, probably. Так как я была очень любопытным ребенком, наверное, я ее сводила с ума этими вопросами. So finally, and to this day, I don't know why, and she doesn't know why either. Итак, по сей день она не знает почему, и я не знаю почему. And she was exasperated. И она, конечно же, устала. And she said, "Okay, you're from Russia, okay? Она говорит, you're from Russia." Ты из России. And we don't know why she said that, but for the next few months or the next year, I was from Russia. Но я знала, что на следующие несколько месяцев я из России. So we would go visit our relatives because I was born in Argentina. И так как мы жили, я родилась в Аргентине, мы ездили навестить наших родственников. And they would say, "Where did you come from?" Meaning, "What did you do today?" И они спрашивали, откуда ты пришла, имея в виду, что я сегодня делала. And I would say, "I come from Russia." А я им говорила, я пришла из России. So funny story. There you go. Смешная история. The truth is, I was born in Argentina. Так правда заключается в том, что я родилась в Аргентине. Моя прабабушка по маминой линии were born in Poland. Родились в Польше. And my grandfather on my father's side from England. А мой дедушка England. По папиной линии из Англии. And my grandmother on my father's side. А моя прабабушка from Russia. По папиной линии из России. So I have some. Итак, у меня все-таки есть во мне немножко. I wish I could speak with you, but we have Елена. Я желала бы, конечно, говорить с вами, но пока у нас есть Елена с вами. Well, there you go. I got the story out of the way. Ну что ж, I told my mother right before we left. She's, well, where are you going this time? В этот раз меня мама перед поездкой спросила, куда же ты теперь едешь? And I said, I'm going to Russia. Я ей говорю, я еду в Россию. And she said, oh, finally, you're going home. Говорит, ну наконец-то, возвращаешься домой. Okay, enough of that. Ну что ж, достаточно. As Lee said, I have been channeling a lot of years. Как Ли сказал, я была ченнелером уже на протяжении многих лет. It is one of my very favorite things to do. Это одна из моих любимых вещей, которые я люблю делать. I do consider it quite a gift. Я действительно считаю это даром. And I rarely take it for granted. И я редко когда об этом забываю. It's a privilege. Это привилегия. And I hope you'll receive it that way too. Я надеюсь, вы все это воспримете таким же образом. Many years ago, I started channeling different angels and other beings. Много лет назад я начала делать ченнелинг других существ и ангелов. And I was happy and content with that. Я была довольна этим. And then in 1994, when I was living in Los Angeles. В 1994 году, когда я жила в Лос-Анджелесе.
We had a very powerful earthquake there. У нас было очень сильное землетрясение там. One of the strongest that that area has ever had. Одно из самых сильных когда-либо. And at the time I was living about a mile from the epicenter. В то время я жила где-то на расстоянии мили от этого места. So I pretty much thought it was the end of my life or the end of the world. Я думала, что это был конец моего мира, моей жизни. To say that that earthquake changed my life is a doesn't quite do it justice. Я думаю, что сказать, что землетрясение изменило мою жизнь, не было бы справедливым. Because after that moment, pretty much everything I did and said and know changed. Потому что после этого дня все, что я делала, знала, все изменилось. And without going into a long story, because we don't have much time today. Так у нас не осталось много времени, поэтому. One of the gifts that came from a very devastating experience for me was Gaia. Могу рассказать, что одним из самых даров, которых появился благодаря этому ужасному опыту, так это channeling Gaia. Because in those really terrible moments when you really think that life is over and you ask why. Вы знаете, в один из этих ужасных моментов, когда ты думаешь, что твоя жизнь с ней закончена, ты задаешь вопрос: почему? I got to find out why. Я узнала почему. And over the course of several days at first and then several months I had amazing experiences with our earth. И вот на протяжении этих первых нескольких месяцев у меня был потрясающий опыт с землёй. Some of them were beautiful and inspiring and some of them quite devastating. Некоторые из них были потрясающие, вдохновляющие, и некоторые были очень разочаровывающими. And at the end of these several weeks of experiences, I was given the choice whether I wanted to be of help and support during this time. И в конце этих нескольких недель мне был предоставлен выбор, хочу ли я быть помощником в эти трудные времена. Surprise you that I actually said no about two times. Наверное, вас удивит, когда я сказала нет пару раз. It all seemed too frightening. It seemed like it could be someone else's life and not mine. Все казалось таким тяжелым, пугающим. Казалось, что это была жизнь других людей, но не моя. And at the time, I was still a young mother. My sons were 7 and 3 at the time. Тогда я была молодой мамой. Моим сыновьям было 7 и 3. But eventually, I did. I said yes. Но в конечном счете я сказала да. And I'd also like to tell you that I've never had any regrets, but that's not true either. Я бы, конечно, хотела сказать, что я никогда об этом не пожалела, но это не было бы правдой. Because it's a very unique and interesting path to walk with this kind of a gift. Потому что это очень интересный и уникальный путь идти по дороге с этим даром. Because you get to see and know things about the past, the present, and the future that are sometimes a little difficult. Потому что тебе открываются вещи, тебе приходится видеть и знать вещи о прошлом, настоящем и будущем, и это бывает трудным. But I have gotten to see the wonderful effect that it has when I travel and when I share my gift. Но мне удалось увидеть этот потрясающий эффект, которым я дарю, который я дарю людям. Когда путешествую и делюсь ими. And sharing this day and this moment with you is one of those gifts. И сегодня я разделяю это время с вами, и это является также одним из даров. So thank you for allowing me to share this with you today. Спасибо вам, что вы позволили мне сегодня поделиться этим даром с вами. Also thank you for the chocolates and Спасибо за шоколад, цветы. I feel I'm a little bit like I'm on a date. Я прям чувствую, что у меня свидание. Okay. One of the things that I do a little bit different than Lee does. То, что я делаю, происходит иначе, чем то, что делает Ли. So one of the reasons that you see me wearing this style of microphone. Именно поэтому у меня сейчас этот стиль микрофона. Is that there's so much energy I feel while I'm channeling. Потому что в момент ченнелинга я чувствую такое количество энергии. That it's more difficult for me to be stable behind a podium or sitting in a chair. Для меня сложнее быть стабильно стоять за подиумом или даже держаться за стул. I tend to start that way and finish that way so I don't get too dizzy. Я начинаю и заканчиваю таким образом, чтобы у меня не было слишком сильного головокружения.
But other than that, Gaia has a wonderful way of using my whole body. Но тем не менее, Гайя имеет прекрасный способ использования моего тела. She speaks a little bit different than I do, and you'll get to hear what that sounds like. Она говорит немножко иначе, и вы услышите это. And I channel with my eyes open, although I don't really see. И я делаю ченнелинг с открытыми глазами, но я ничего не вижу. I see auras, I see shapes. Я вижу только формы и ауры. I can see emotions. Я вижу эмоции. And I see you probably more than the way that you see yourselves. И я вижу вас, наверное, больше, чем вы можете видеть сами себя. I see more of a true reflection of who we are. Я вижу более искреннее отражение вас. So all of that I'm happy to share with you today. Поэтому я так рада поделиться с вами сегодня. Depending on where we go in the world, we have to make adjustments for the kind of auditorium we're in. В зависимости от того, где мы выступаем в мире, нам необходимо сделать настройки. And the good thing about this auditorium is the way that it's shaped so that you can all see me well. То, что мне нравится в этом зале, это форма, приподнятые стулья. And the part that's a little bit more difficult for me is that I'm accustomed to aisles and to be able to allow Gaia to walk all around an auditorium. А то, что мне сложно, так это то, что у вас нет разделения на ряды по центру, чтобы Гайя могла ходить между рядами. So I hope to see many of you on Tuesday where I can be more intimate with you than this environment allows. Я надеюсь, я увижу вас во вторник, и тогда у нас более будет интимная и близкая среда, и я смогу провести больше времени между вами. And then one of the other things that we like to do is have microphones out so people can interact with Gaia as much as possible. И также у нас будет выставлен микрофон, потому что мы очень любим, чтобы люди общались с Гайей, насколько это возможно. And we're going to make sure and have as much of that on Tuesday as possible. И во вторник у нас будет предостаточно этого. But before we get started, I want to say that when I was listening to Lee speak earlier. Но прежде чем я продолжу, я хочу вам сказать, что я слушала Ли, который выступал раньше. And he was talking about 2012 and how many of us are speaking about that, about the shift that's coming. И он рассказывал о 2012 году, об этом переходе, о котором мы все слышим. And how some people describe it as a great ending and others as a great beginning. И как некоторые описывают это как великое начало, другие как великий конец. And what Gaia says about 2012. А что Гайя говорит по поводу 2012-го? In reference to certain calendars and why they end then. По отношению определенных календарей и почему это там заканчивается. Is that the original meaning of that? Так это что изначальное значение этого? Is that there will come a time when time will not come. Так это то, что придет время, когда время не придет. And that many people have interpreted that as the end of time or the end of the world. И многие люди перевели это как конец света. So what Gaia tells us is that time itself will be measured differently. Поэтому Гайя сказала нам, что время само будет измеряться по-другому. So that our calendars will be different and maybe our clocks as well. Что у нас будут другие календари, может быть, даже другие часы. We live by a style of clock and calendar, which is quite old, but a bit artificial. Итак, мы живем по вот этим календарям и часам, что является искусственным. It doesn't truly honor the cycles of the moon or even the complete cycle of the sun. Оно не уважает поистине циклы Луны или Солнца или природы. So as we move closer to that time and some of these shifts take place. И чем ближе мы будем продвигаться к этому времени и пройдут эти переходы, I think that we will make the adjustments necessary to live a little bit different in our world. Я думаю, что мы сделаем необходимые изменения для того, чтобы мы смогли жить немножко по-другому в нашем мире. So maybe they didn't continue that calendar beyond then, knowing that we were going to need a different style. Поэтому, возможно, этот календарь не продолжил свое существование, потому что они знали, что у нас все будет иначе. Well. Ну что ж. I'm happy to share Gaia with you now. Я так рада поделиться с вами Гайей.
I greet you warmly. Я приветствую вас тепло. I am what you would know is the sentience of this planet. Я то, что вы знаете, что является сущностью этой планеты. And it is important that you know what that is, so that you do not think me an entity. И очень важно, чтобы вы знали, что это такое, чтобы вы не путали меня как с индивидуальностью. A sentience is similar to a soul of the planet. Это тело, это похоже, что это душа планеты. It is an awareness. Это сознание. It is a knowing. Это знание. And it is that which knows and feels at once. И это то, что знает и чувствует одновременно. It knows and feels at once all things. Оно знает, чувствует, знает все вещи одновременно. So, for instance, my sentience does not think first of this country and then of another. Допустим, моя сущность не думает отдельно об одной стране, а затем о другой. That which I am allows me to be aware of all points at once. То, чем я являюсь, позволяет мне осознавать все точки существования одновременно. It allows me to participate with all kingdoms of the earth as one. Это позволяет мне общаться со всеми царствами Земли одновременно, как с одним. And it also allows that which I am. И это также позволяет мне to move point by point. Перемещаться от точки к точке. To every other awareness upon and within the earth. Каждому другому сознанию на Земле. So when I am asked, for instance, Итак, когда, например, меня спрашивают, Gaia, did you hear me calling? Слышали ли ты, что я звала тебя, Гая? That moment where I was one with the earth, did you know that? Did you feel that? Тот момент, когда я слился с землей, знала ли ты об этом? Почувствовала ли ты? The answer is unequivocally yes. И ответ будет, конечно же, да. It is without exception, yes. Без исключения, да. In all moments, in all instances, you and the earth are one. Во все мгновения, во все случаи вы с землей всегда едины. So to some degree, my sentience, that which I am, is what you are. Итак, в какой-то степени то, чем я являюсь, похоже на вас. The form different, but the essence the same. Другая форма, но сущность одинаковая. And I am known as the mother of the planet. Я также известна как мать этой планеты. Because indeed it is the planet that gives you life force, it animates your bodies. Потому что поистине эта планета является той жизненной силой, которая дает вам жизнь. It warms you and cools you and feeds you. Она согревает вас, питает и охлаждает вас. It nurtures you. Она ухаживает за вами. So that which I am, my sentience, is love and compassion. Чем я являюсь, это любовь и сострадание. Without exception. Без исключения. This is an interesting time upon the earth. Это очень интересное время сейчас на Земле. For if we would take a look at all of the events taking place now. Если бы вы посмотрели на все события, которые происходят сейчас. Earthquake and monsoon and such. Землетрясение, цунами. War here and starvation Война there. Война там, голод там. It is difficult to say this is the name of love and compassion. Очень сложно сказать, что это любовь, это лицо любви и сострадания. And yet this interesting time is one of change. И тем не менее это интересное время, время перемен. It is the one of a great leap in evolution. Это великий прыжок в эволюции. And it is not that it comes at a price. И не то, чтобы это пришло за определенную цену. It comes with an experience. Это приходит с опытом. A full one for those who choose it. С полным опытом для тех, кто выберет его. A conscious one for those who elect that. Сознательным выбором, кто выберет это. Innocence for those who wish. С невинным, кто желает. Challenge for those who don't.
С трудным, кто нет? All of this is now. Все это сейчас. And yet this is not the subject that I have chosen to address you with today. Тем не менее, это не та тема, которую я выбрала для вас сегодня. I wish instead to speak with you of the future. Я хочу с вами поговорить о будущем. Because I believe that it will please you. Потому что я уверена, что вам оно понравится. If I please you, perhaps the channel will be invited back. И если я вам понравлюсь, моего канала пригласят сюда еще раз. So we must be good partners for one. Мы должны с ней быть хорошими партнерами. I will speak with you of a future 50 years hence. Я вам с вами поговорю о будущем через 50 лет, которое наступит. And I will describe the world for you a bit so that you will see it differently. И я вам опишу этот мир, чтобы вы видели его немножко иначе. 50 years from now you will not be living in homes like the ones you live in now. Через 50 лет вы не будете жить в домах, в которых вы сейчас живете. 50 years from now your cities will look quite different. Через 50 лет ваши города будут выглядеть совсем иначе. Most of the buildings that you term high-rise buildings. То, что вы сейчас называете высотками, those will slowly be taken down. Они будут потихонечку убираться. Most of the materials that they are made of will no longer be of use to you. Большинство материалов, которые были применены для того, чтобы их построили, более не будут ими пользоваться. And rather than reducing buildings to rubble as you do now. И тем не менее, вместо того, чтобы разрушать здания, как вы это делаете сейчас, you will have methods by which to simply reduce their mass. У вас будут способы, которым вы просто уменьшаете их массу. Therefore, you will live in homes then that represent the earth a bit more. И поэтому вы будете жить в домах, которые похожи немножко больше на землю. Much of the earth will be warmer by then, although some of it will be cooler than it is now. Большая часть земли будет гораздо теплее, хотя все еще будут сохраняться регионы, которые имеют прохладную погоду. So the more popular form of home will be one that is built halfway into the earth. Итак, самой популярной формой дома будет та, которая будет построена наполовину в земле. Thereby receiving warmth from the earth itself. Таким образом, получает тепло от самой земли. They will truly be more geothermal homes. Они будут действительно геотермические дома. There will be a natural material above them. И они будут иметь натуральные материалы сверху. One that captures moisture and makes use of it. Те, которые удерживают влагу и пользуются ею на благо. One that recirculates its own energy. Те, которые перерабатывают свою собственную энергию. And one which is more in balance and organic with the earth. И те, которые в большем балансе и более органичны по отношению к природе. 50 years hence there will be many peoples living in space orbiting the earth. Через несколько лет, через 50 лет больше людей будет жить в пространстве, которое будет проходить по орбите над землей. There will be several different colonies as a matter of fact. И появится несколько различных колоний. What you know now as your space station is but a simple experiment. То, что у вас сейчас называются спутниковые станции, это всего лишь небольшие опыты, эксперименты по сравнению с тем, что вы будете иметь. Much of the technology required for this is already nearly in place. Большая часть технологий, которые необходимы для создания этого, уже почти здесь. There are some adjustments that will be necessary in terms of what kinds of energy and fuel are used. Необходимы сейчас небольшие изменения относительно того, какие же энергопитанием это будет питаться. 50 years from now you will have no more useful fossil fuels. Через 50 лет вам более не потребуется пользоваться природным горючим. In fact, that will come to a close much sooner than that. Поверьте, это произойдет гораздо быстрее. But so that we will understand each other well, it is not because they are in lack or short supply. Итак, чтобы мы хорошо друг друга поняли, это произойдет не потому, что их будет не хватать или они прекратят свое существование. For that is an untruth. Потому что это все неправда.
But there are better ways, more efficient ways, and this is known. Потому что существуют более лучшие способы, более эффективные, и это уже известно. And so already being tested and soon to be released is energy using the hydrogen atom. Итак, сейчас уже проводятся испытания и уже в применении энергия, которую использует водяной атом. One of the reasons why this is not more prevalent yet. Одной из причин, по которой это еще не настолько распространено. Is that those who fund such studies have first had approval to weaponize this atom. Что те люди, которые финансируют подобные проекты, это все делают с целью для того, чтобы делать из этого определенный вид оружия. That will not be allowed. I will not allow it. Но этого не будет позволено. Я не позволю этому. And so once that passes and it can be used for peaceful purposes, it will be released. Итак, когда это пройдет и это будет использоваться в мирных целях, тогда это найдет общее применение. And many different aspects that you know now will change. И многие аспекты, которые сейчас известны, вам изменятся. Most of the vehicles that you have now will disappear. Большинство машин, которые сейчас у вас есть, исчезнут. They will also be reduced in their mass. У них также будет меньше вес. There will be a change so that there will be other kinds of mass transportation. И эти изменения произойдут для того, чтобы был другой вид транспортации масс. And smaller vehicles that can be piloted more semi-automatically. И будет большее количество маленьких по размеру автомобилей, которые будут почти полуавтоматическими. Very soon now the world will begin to redistribute its populations. Очень скоро мир начнет по-другому распределять свое население. And you will begin to see vast migrations of species and of humans. Видеть огромные миграции не только животных, но и людей. Some will come by natural reasons, others artificial. Некоторые по естественным причинам произойдут, некоторые по искусственным. And country by country there will be an exchange of energy and intellect. Итак, страна за страной произойдет обмен интеллектом и энергией. That which will cause the redistribution of humanity will have much to do with your resources. Итак, то, что приведет к этой новой дистрибьюции, имеет отношение к вашим источникам. Which again I will tell you are not in short supply. Которые еще раз хочу вас уверить. Не имеют нехватки. But as was said earlier, perceptions can be mighty. Но, как говорили ранее, восприятия могут быть мощной вещью. So as the world's resources redistribute themselves, whether it is food or monies, редистрибьюции вот этих источников питания или еды на планете, humanity will follow these. Человечество будет следовать за ними. So that each country then will send delegates. Чтобы каждая страна затем будет посылать своих делегатов. Will send citizens. Будет посылать своих граждан. And many of these experimental programs will be of interest to many. И многие эти экспериментальные программы станут настолько интересными. So imagine, for instance, that a short number of people decide to make a small experimental town. Итак, давайте представим на мгновение, что вот одна группка вот этих экспериментов решила создать маленький городок. And that it becomes so successful that it begins to draw many. И он вдруг стал таким удачливым, что притянул большое количество людей. So that new cities are formed. И новые города были сформированы. In areas where there are nothing now. В тех районах, где было ничто. So take care that you do not say to yourself too soon. Поэтому аккуратно следите за тем, чтобы вы не сказали себе слишком рано. Where will they go or where could this be? Ну куда они могут пойти или где бы это могло быть? I assure you the places are many. Я уверяю вас, здесь много мест. 50 years from now and less than that as well. There will be experimental cities upon the moon. Через 50 лет начнутся экспериментальные программы, устанавливающие города на Луне.
In fact, I tell you that you will have this in less than 10 years. Я вам говорю, что это начнется даже менее чем через 10 лет. It has never been one of the most exciting places to live. Это никогда не было самым восхитительным местом для проживания. But certainly the fact that it was new will call many. Но с уверенностью могу сказать, что так как это новое, то очень многих подтянет туда. And so where you have now cities that are too dense. Итак, сейчас, где вы видите ваши города, которые имеют очень сильную плотность, these will begin to disperse a bit. Они начнут немножко разжижаться. And because there are and will continue to be many more ways to communicate. И потому что у нас к этому времени будет больше способов общения. It will not be as necessary to gather together into your corporate high building structures. Не будет необходимости собираться вот так близко друг к другу, ваши корпоративные высокие здания. So there will not be a need for these structures. И нужда в такого рода структурах отпадет. This is a time in which what is needed will change. Это время, когда то, что нужно, изменится. And those who understand this will begin to have different desires. И те, кто понимают это, начнут иметь другие желания. If you wish to have a lucrative experience for the next several years. Если вы хотите иметь прекрасный опыт, привлекающий за последние несколько лет. Do take some of what I say now. Применяйте то, чем я с вами поделилась сейчас. And ask in every moment possible how to participate in that now. И спрашивайте, каждое мгновение спрашивайте, как принять участие в этом сейчас. Because the future of which I speak is your future. Потому что будущее, о котором я рассказываю, это ваше будущее. For most of what I say is 50 years forward is truly much sooner than that. То, что я сказала, начнется через 50 лет, на самом деле начнется гораздо раньше. 50 years from now there will be the opportunity, the ability to rejuvenate the bodies. Через 50 лет у вас будут такие возможности омоложения тела. So that there will be a knowingness of how to replicate certain organs of the body. Будет знание того, как же можно создавать реплику определенных органов тела. Today science experiments on how to clone an animal. Сегодня наука делает эксперименты того, как клонировать животных. And yet, when humanity needs an organ, it goes in search of a donor. Тем не менее, когда человечеству нужен орган, обязательно ищется донор. The technology does already exist to clone one's own organ. Технология уже существует, которая помогает создавать один определенный орган. So that during the time of transition, science will be able to take certain cells of the body at birth. Итак, во время этой транзиции ученые смогут давать определенные при рождении, брать определенные результаты. And in times of difficulty, recreate one's own organ. И во времена трудности человек сможет воссоздать свои собственные органы. So there will not be the need to go in search of a compatible one elsewhere. Чтобы не было необходимости в том, чтобы искать подходящий орган. Imagine that you could lose a leg and have your own leg replaced. Представьте, вы потеряли ногу, и вы можете ее заменить своей собственной ногой. Imagine that your heart could be faulty and your own heart could be replaced. Представьте, что у вас плохое сердце, и вы можете заменить это сердце. This is how it will be in the very near future. Это так будет совсем в ближайшее будущее. As with all things, there will come some not very good ideas before the good ones do come forth. Ну и как со всеми вещами, сначала, как всегда, появляются плохие идеи, прежде чем хорошие родятся. And humanity is a very curious experimental species. И человечество является очень интересными экспериментальными существами. And so it will give itself to different categories until it revives its true science. И оно будет разделять себя на различные категории, прежде чем это станет настоящей наукой. And many of these changes all who are gathered here will have the benefit of. И многие эти изменения, те, кто собрался здесь сегодня, пойдут на пользу вам.
in the very near future something similar will have to be done with your food supply. Совсем в ближайшее будущее что-то похожее необходимо будет сделать с вашей поставкой пищевых продуктов. Because as I have said, the resources of the planet are shifting now. Потому что я объяснила, что ресурсы планеты сейчас проходят реорганизацию. So you cannot necessarily count on having what you are accustomed to now. То есть, в принципе, вы не можете рассчитывать на то, что вы имеете в определенном месте и привыкли к этому сейчас. But once its atomic structure is understood, когда вы поймете эту анатомическую структуру, it can be recreated. Ее можно будет воссоздать. To some degree, you will become more accustomed with artificial foods. В какой-то степени вам будет более привычна искусственная пища. But it will be a compromise, you see? Но поймите, это будет компромисс. It will be that which is artificial but organic. Это будет то, что является искусственным, но органическим. A bit of a contradiction, but one that you will welcome. Это небольшое противоречие, но поверьте, вы приветствовать будете это. As the resources continue to shift, some of the foods will need to be grown indoors. И в то время, как ресурсы начнут менять свою постоянность, многие начнут выращивать у себя дома продукты. There will be great facilities devoted to this. И будут созданы великие заведения, которые будут посвящены этому. Some of the foods will be grown underground. Некоторая пища будет выращиваться под землей. It will seem under artificial lighting. Это будет казаться, что она выращивается под искусственным освещением. But if you could truly capture the energy of the sun, is it artificial or not? Но если ты поистине смог ухватить энергию солнца, является ли это искусственным? So you will begin to redefine your world now. Итак, вы начнете перераспределять то понятие мира, которое у вас есть сейчас. You will redefine what is natural or unnatural. Вы переделаете ваше понимание того, что является естественным или неестественным. You will make adjustments that align the body to a new light. Вы сделаете необходимые изменения, которые позволят вам адаптироваться к этому новому свету. For life itself is being accelerated now. И сама жизнь сейчас уже ускоряется. So let us speak of this for a moment. Итак, давайте поговорим об этом. Great pity and fault is placed upon humanity now for the species that are becoming extinct. Великая печаль сейчас кладется на человечество за существ, которые прекращают свое существование. And before you share in too much of that blame, и прежде чем вы примете все это обвинение на себя, consider this. Подумайте вот о чем. It is a time of great change, but accelerated change. Это пришло время великих перемен, но ускоренных перемен. Therefore, all that is part of the earth must accelerate accordingly. Поэтому все, что на земле, должно ускориться соответствующим образом. That which cannot accelerate cannot adapt. То, что не может ускориться, оно не может адаптироваться. And so some of the species that you see slowly becoming extinct now are those that cannot adapt. Поэтому некоторые существа, которые не могут существовать, не могут адаптироваться, не смогут существовать. So while it is true that some of their environments and habitats are being greatly reduced. Поэтому с одной стороны это верно, что некоторая окружающая среда и те, кто ее населяют, значительно уменьшаются. There is a wisdom and a timing associated with that as well. Это имеет мудрость и прекрасное время. Because if that same species could adapt. Потому что если бы те же самые существа могли бы адаптироваться, it would. То они бы адаптировались. For life creates life perpetually. Потому что жизнь создает жизнь постоянно. So at times of great shift, such as this, итак, во времена великого перехода, похожих на это, many species will yield to others. Многие существа уступят дорогу другим. Therefore, allow yourself to consider this as well. Поэтому позвольте себе поразмышлять над этим. That if there are many species that will retire themselves,
А если много существ уйдут, there are many new ones that will be introduced. То появится много новых. You see, apart from it, what it may look like to you, the earth is always in balance. Поймите, несмотря на то, как это кажется вам, Земля сохраняет свой баланс. It is always rebalancing itself. И она все время балансирует себя снова. And the same is true of you. И то же самое, правда, относительно вас. Tomorrow we will speak of this. Завтра мы поговорим об этом. This great time of rebalancing then affects all things. Это новое время перебалансировки оказывает воздействие на всех. So it is a time to adapt, but by recreating. Итак, пришло время адаптироваться, но тем, чтобы создать снова. One of the reasons why I speak to you of the future. Одна из причин, по которой я говорю с вами о будущем. Is that humanity far too often looks behind before. Так это потому, что человечество слишком часто смотрит назад на свое прошлое. It craves a future that is unique and different. Ему так хочется будущего, которое так уникально. But it uses its poor memories of the past as creative material. Но оно пользуется этими своими плохими воспоминаниями прошлого для создания будущего. And so you will continue to create different versions of your past until you reach for the future. Итак, вы продолжаете создавать вот эти различные имитации вашего прошлого до того, как вы попадете в будущее. And draw that into the now. Но вы можете попасть в будущее и притянуть это в ваше сейчас. That is what these next few years are about. Вот именно этим будут заняты следующие несколько лет. And I can tell you with certainty that it is what you will do. И я с уверенностью могу вам сказать, что это именно то, что вы будете делать. Because you must. Потому что вы должны. Because as the world shifts and changes, you must shift. Потому что в то время, как мир изменяется, вы должны измениться вместе с ним. And because you will want to. И потому что вы пожелаете этого. Because for the most part, humanity is dissatisfied with its life. Потому что в большинстве случаев человечество не удовлетворено своей жизнью. And believes that much of the world is an error. И убеждены, что большая часть мира — это ошибка. And so change must come from within and without. Поэтому изменения должны происходить как внутри, так и снаружи. Another word for that change is creativity, invention. Другое слово этим изменениям так это творчество, изобретение. That is what this time now is about. Вот сейчас именно для этого и пришло время. And it will not simply be those that you see or call leaders before you that bring these changes. И это не будут те люди, которыми вы называете лидеры, которые несут эти изменения. It will come from every being, from every truth. Это придет от каждого существа, от каждой правды. Because the acceleration within you will cause this. Потому что внутреннее ускорение приведет к этому. Because the light that you receive from the sun will be a different light. Потому что свет, который вы получаете от солнца, будет иным светом. You see, you receive the rays of light from the sun. You are warmed by it. Поймите, вы получаете эти лучи от солнца, и вам тепло от этого. But you do not think, for instance, of what those rays of light are made of. Но вы никогда не задумываетесь над тем, из чего сделаны эти лучи солнца. The rays of light emanating from the sun. Эти лучи света, которые идут от солнца, are also unique and different now. Также уникальны и другие уже сейчас. The gamma rays that are part of the sun are different. Гамма-лучи, которые являются частью солнца, уже иные. The very perfect and calculated sunspot activity is different now. И даже активность солнечных вспышек сейчас точна и аккуратна, и другая. And the emanations of light created by that are specific. И излучение света, которое идет оттуда, очень специфично. Do not think for a moment that these are not exact or perfect. Даже на мгновение не задумывайтесь над тем, что это несовершенно или что там что-то неточно.
Do not think for a moment that light or shadow is not in perfection. Даже не думайте, что какая-либо тень или какой-либо свет могут быть несовершенными. For these two are always in balance. Потому что эти две вещи всегда в балансе. And so it is a cycle of time upon the earth now that makes balance more perfect. Это цикл времени, который делает этот баланс более совершенным. And during this great shaking of activity of change, и вот во время вот этой великой деятельности и вот этих перетрясений, that which no longer serves the earth will fall away. То, что более не служит планете, отпадет. And the same will be true of you. И то же самое касается вас. That which no longer serves you will no longer be able to serve you. То, что более не служит вам, не сможет более служить вам. And it is not that your lives will be removed, not like that. Это не то, что у вас заберут жизни, нет. It is that you will choose a new, different life. Выбрать новую, другую жизнь. And so I encourage you to begin this choosing now. Итак, я поощряю вас сделать этот выбор сейчас. Begin now to think of yourselves as cause rather than effect. Начните думать о себе как о причине, нежели как о следствии. But in the strongest of ways, in the most positive of ways. Но самым сильным, самым позитивным способом. For instance, do not say, I have caused this difficulty. Допустим, не говорите, о, это из-за меня случились эти неприятности. Do allow yourself to say, I am cause in what I create. Но вы можете позволить себе сказать, что я являюсь причиной того, что я создаю. And I am free to create based upon the desires of my soul. И я свободен в создании согласно своим желаниям. And heaven and earth supports this. И рай, и земля поддерживают это. Without exception. Без исключения. The future before you is a very bright one. Будущее перед вами, оно такое яркое. It is an accelerated one. И оно с такой ускоренной скоростью. Unique and different in so many ways. И оно такое различное в таких различных способах. The time allotted in this moment allows only an experience of this, a description. То, что у нас сейчас происходит, это время позволяет нам испытать только описание этого. But you will see very soon with your own eyes and feel with your own heart. Но очень скоро вы сможете увидеть это своими глазами и прочувствовать это у вас в сердце. I encourage you to look at your world and the world around you with different eyes. Я поощряю вас смотреть на то, что происходит вокруг вашего мира, другими глазами, with new eyes. Новыми глазами. For even what you are able to perceive with your eyes will be different soon. Потому что скоро то, что вы будете в состоянии видеть вашими глазами, изменится. Truly, the invisible will become visible. И поистине невидимое станет видимым. Do not wait. Не ждите этого. Begin now with my endorsement. Начинайте сейчас. Я подписываюсь под этим. And my assistance, if you will have it. И с моей помощью, если вам это нужно. I am indeed the earth beneath your feet. Я поистине являюсь землей под вашими ногами. When you consume even the smallest leaf of tea, you are one with the earth. Когда вы скушали даже самый маленький листочек дерева, вы стали одним с землей. With the fibers of the earth and the plant kingdom. С волокнами земли и с этим царством растений. It is a time to re-recognize this. Пришло время переосознать это. I have chosen the topic of the future. Итак, я выбрала тему будущего. For a very specific reason. По очень определенной причине. Two, matter of fact. По двум, на самом деле. The first one is, as I have said, that humanity all too often is looking back. Первое, так это то, что человечество, как правило, смотрит назад слишком долго.
The world has far more archaeologists than visionaries. У вашего мира слишком много археологов, чем провидцев. And the other reason. А другая причина? Is that if this world that I am describing to you now only 50 years forward? Что если этот мир, который я вам описала, на расстоянии от нас всего лишь на 50 лет? Is as wonderful as whole and with as many opportunities as I am describing. И настолько прекрасный, цельный, с таким количеством возможностей, как я вам рассказала. Then most obviously the time between now and then. То очевидно, что время между сейчас и будущим can most obviously accomplish the few things that are necessary. Сможет закончить несколько вещей, которые необходимы to replenish itself now. Для того, чтобы пополнить себя прямо сейчас. So as you look about the world and see catastrophes. Итак, когда вы смотрите на мир и видите катастрофы, difficulties, anomalies. Трудности, аномалии. Remind yourself even as I do now. Напоминайте себе так же, как это делаю я сейчас. That they are most temporary. Что они все, большинство из них временные. That they are adjustments. Что это всего лишь настройки. And make what adjustments are necessary in your own world. И эти перестройки необходимы, и сделайте их в вашем мире. That very quickly we will advance beyond this. И таким образом мы еще быстрее сможем даже перешагнуть за это. And into the next creativity. И перейти к следующему творчеству. This moment that we now share has been a brief one. Итак, это мгновение, которое мы с вами разделили, было таким быстрым. And because you yet have agreements upon the clocks and calendars that you have created. И потому что у вас еще есть ваши обещания согласно вашим календарям и часам. I too, by agreement, must abide by them. Я также согласно своему договору должна следовать им. Therefore, we will celebrate ourselves in this way now. Поэтому давайте отпразднуем себя сейчас таким образом. And tomorrow I will greet you again. А завтра я поприветствую вас снова. With another topic to present to you. С другой темой, которую я представлю вам. To engage your imaginations. Для того, чтобы вы могли включить ваше воображение. And perhaps even to tickle your hearts a bit. И, возможно, даже пощекотать ваши сердца. My gratitude in this moment knows no bounds. Моя благодарность в это мгновение не знает границ. I take my leave until the next moment. Я ухожу до следующего мгновения. Thank you for sharing this time with me. Спасибо, что вы разделили со мной это время. Thank you. Thank you. See you tomorrow. До завтра. Спасибо, Пеппер.